На нашей кухне меня жутко бесил старый потемневший фартук. Покупать настоящую плитку, разводить ремонт, тратить кучу денег — идея сомнительная, поэтому я пошла искать простое бюджетное решение. И нашла на Яндекс.Маркете спасение. Это самоклеющиеся панели, там просто огромный выбор, но я выбрала вариант под плитку. Они влагостойкие, клеятся буквально за полчаса и, самое главное, выглядят вообще ничуть не хуже настоящей плитки. Просто посмотрите на это до-после, кухня мгновенно преобразилась, стала визуально чище, светлее и уютнее. Артикул на эти панели оставила в описании.